Здравствуйте, в эфире информационная программа «Настоящее время Азия». В пражской студии я, Динара Аргин. Сегодня в выпуске. Казахстан возвращается к советской системе выпускных школьных экзаменов. Министерство образования признало, что 12-летний эксперимент с единым национальным тестированием себя не оправдал. Ничего здесь особенного нового нет. Это все знакомо и учителям, и школьникам. 7 дней беспрерывных бомбежек восточного Алеппо. Сотни погибших, но точно их количество никто назвать не может. Спасатели пытаются достать из-под развалин хотя бы выживших, среди которых в основном старики и дети. Жители Кыргызстана лишились любимого места отдыха. Закрывается самый популярный в стране горнолыжный курорт из-за конфликта с сельчанами. Власти республики пока только обещают урегулировать спор. Как бар приедет, мы его за ноги поймаем и по всем горам будем таскать. Там есть уже, когда мне голову размазали. Я говорю, у меня уже и то дело, но голову не отрезали. Приезжайте, я на базе, отрежьте мне голову. В Японии снова мощное землетрясение у берегов Фукусимы. 7,3 балла по шкале Рихтера. Вслед за ним на страну надвигается цунами. Жители уезжают подальше от воды и забираются на крыши высоток. Служба безопасности Украины ответила генералам Российского министерства обороны, назвавшим провокацией недавнее задержание на границе с Крымом, как сообщал Киев, 2 дезертиров. Речь идет о прапорщике Максиме Одинцове и сержанте контрактной службы Александре Баранове. Они, по данным Киева, после аннексии Крыма изменили присяги и перешли на службу в российскую армию. Видео задержания украинские силовики показали журналистам. 2 военных задержали во время встречи с курьером, его видно на записи. По данным СБУ, прапорщик и сержант пытались купить документы о получении высшего образования на Украине, чтобы стать офицерами в России. На видео они делают соответствующие признания. В штабе Черноморского флота России задержанных называют российскими военными и заявляют, что СБУ, цитата, «через подставных лиц выманила их и похитила». В российском ведомстве уверены, украинские спецслужбы пытаются сфабриковать против Баранова и Одинцова уголовное дело за якобы совершенные преступления против Украины. Сейчас задержанные находятся в Николаевском СИЗО СБУ. Им грозит до 15 лет по статьям дезертирства и госизмена. Это не первый случай задержания людей в погонах как Украины, так и России. На днях в Крыму, напомним, ФСБ арестовала несколько украинских граждан по подозрению в подготовке ими диверсий. Это шпионский. Естественно, спецслужбы Российской Федерации создают картинку успешности работы и в том, что Украина является источником терроризма. Соответственно, наши спецслужбы не сидят сложа руки и посылает им ответный сигнал, тем самым показывая, что они тоже есть, они тоже работают. С единственной только разницей, что у нас нельзя обижать российских военнослужащих. Вы не найдете сейчас факта удержания военнослужащих Российской Федерации или сотрудников спецслужб России на территории Украины. Мы в основном боремся со своими. Либо бывший сотрудник ФСБ, который перешел на сторону Украины. В Казахстане вновь возвращаются к советской системе выпускных экзаменов в школе. В течение 12 лет в республике действовало единое национальное тестирование, но теперь его будут сдавать только те, кто решит поступать в вузы. А по окончанию школы выпускники будут проходить итоговую аттестацию. О новой реформе в казахстанской системе образования в репортаже Айнур Коскиной. В Казахстане завершается длившийся 12 лет эксперимент под названием «Единое национальное тестирование». Единый национальный тест совмещал выпускные экзамены в школах и вступительные в вузах. Эта система тестирования накопила массу нареканий. Некорректные вопросы, унизительные досмотры до нижнего белья при входе, нервные срывы и даже продажа ключей с ответами. Были случаи, когда из-за психологического давления отличники не могли подтвердить аналог золотой медали знака Алтынбельга, а выпускники, не преодолевшие пороговый уровень, заканчивали школу со справкой. В итоге 30% школьников, не желавших продолжать обучение в университетах Казахстана, попросту отказывались от сдачи ЕНТ. Теперь 2 судьбоносных для бывших школяров испытания будут разделены. Сегодня на заседании правительства министр образования и науки рассказал, что выпускные экзамены заменит итоговая аттестация. Итоговая аттестация в школах будет проводиться по 5 предметам, включая 4 обязательных и 1 по выбору. На сегодня такие экзамены проводятся во всех школах, их сдают все, кто на ЕНТ не идет. Поэтому ничего здесь особенного нового нет, это все знакомо и учителям, и школьникам.
Единое национальное тестирование будут сдавать только абитуриенты высших учебных заведений. Уменьшено количество вопросов, увеличено время проведения тестирования, при этом пороговый уровень проходного балла остался прежним. Раньше был только один правильный ответ, то теперь их будет несколько. Это может быть 2 правильных ответа и 3, для того, чтобы детям позволить более точно понять и четко оценивать. Очень много было вопросов, когда неправильно на апелляции трактовали и не могли объяснить. Дети не могли, учителям было сложно. То теперь будет четко здесь все ясно. Я думаю, что вопросов возникать не будет. Дети готовы, учителя готовы. Раньше обойти систему тестирования можно было, приняв участие в международном конкурсе научных проектов. Дабы оградить свое чадо от лишних стрессов, родители находили всевозможные коммерческие олимпиады. Победа, а иногда и просто участие в них, позволяло выпускнику беспрепятственно получить государственный грант. Теперь все абитуриенты будут поступать на общих основаниях. Освободить обладателей Алтын-Белгі, а также призеров и победителей олимпиад различных и конкурсов научных проектов от ЕНТ. Мы это предложение также не поддержали. Считаем, что все должны ЕНТ сдавать. Итоговая школьная аттестация будет проходить в мае, а ЕНТ для абитуриентов в конце июня. Тестирование можно будет платно пересдать дважды. На вопрос, успеют ли школьники за полгода подготовиться к новой системе экзаменов, ответила директор сельской школы. Единственным сегодня, наверное, таким важным этапом для школ всех страны является серьезная работа с родителями по разъяснению, а также достаточно серьезная работа по профессиональному самоопределению с выпускниками. Старая система единого национального тестирования оказалась не нужна никому. Для учителей и директоров школ главной целью стало не учить детей, а достигнуть хорошего среднего показателя ЕНТ. Родителям и школьникам не получить профессию, а поступить в вуз на государственный грант. В итоге появились специалисты с высшим образованием, не востребованные на рынке труда. В стране дефицит рабочих, потому что поступать в профтехшколу и колледж просто не престижно. Возможно, внедрение старой советской, которая теперь называется новой казахстанской системы выпускных экзаменов, поможет хоть как-то решить проблему. Айнур Коскина, Ганизат Оспанов. Настоящее время. В Кыргызстане закрывается одна из популярных горнолыжных баз ЗИЛ. Причиной стал конфликт администрации курорта с жителями села Уч-Эмчек в Чуйской области. Напомним, что Кыргызстан вошел в рейтинг туристически привлекательных стран. Но вопросы взаимоотношений между жителями сел и столичными предпринимателями, которые пытаются привлечь туристов, до сих пор не решены. Шавкат Тургаев с подробностями. Горнолыжная база ЗИЛ – одна из 3 основных баз, куда бишкекчане и жители Чуйской области приезжают зимой на отдых. В горах снега выпало уже предостаточно для того, чтобы нормально кататься на лыжах. Но сегодня база не работает из-за конфликта местных жителей и владельцев базы. Ребята из села Уч-Эмчек еще в прошлом году, правда с большим трудом, договорились с владельцем ЗИЛа Акбаром Рыскуловым сдавать в аренду лыжи отдыхающим. Поставили контейнеры возле базы и начали свой бизнес. Но в этом сезоне, по словам молодых предпринимателей, господин Рыскулов лавочку их прикрыл. Когда конфликт достиг точки кипения, базу и вовсе решили закрыть. Вот здесь стояли наши контейнеры. Неделю назад он отодвинул их, никому не сказав, не спросив у нас разрешения. Ни хозяевам контейнера не сказал, ни властям. Конфликты на этой почве здесь повторяются уже не первый год. Жители Уч-Эмчека даже собрания провели с участием местных властей, чтобы найти выход из ситуации. Разве мы не можем на этой земле работать? Разве кто-то вправе приходить к нам и ставить ультиматум? То что мы будем делать? В селе работы нет. Ребята хоть как-то пытаются заработать. До каких пор нам еще это терпеть? Местную власть мы выбираем для того, чтобы наши проблемы решали. Мы просим вас по закону решить эту проблему. Прокатчики горнолыжного снаряжения, чтобы не быть голословными, даже разрешение показали на право установки контейнеров. У нас есть договор на аренду этой территории на 3 года. Какое он имеет право заходить на нашу территорию и передвигать контейнеры на другое место? Чиновник из пастбищного комитета, выдавший сей документ, доводы молодых предпринимателей подтвердил и добавил, что владелец ЗИЛа действует вопреки букве закона. Он не претендует даже туда, на эту землю. Потому что вот акты написали ему в 2013 году. Он сам признал, что не его территория. Впрочем, решить проблему не получилось. Акбар Рыскулов на собрание не пришел. Но по его версии никаких запретов он не ставил. Просто в этом году сельчане к 8 уже стоящим контейнерам решили добавить еще столько же, тем самым заняв всю парковку. Да и с правами на землю у него все в порядке. Проблема в том, что посадили в пастбищный комитет самого неграмотного
Я не знаю, откуда его нашли, может быть, по звонку его устроили. Своим волевым решением в 2013 году он отменяет решение, выданное правительством, аренда земли на 49 лет, отменяет. Рыскулов говорит, что ему и коллективу горнолыжки стали угрожать. Одного рабочего даже побили, но милиция толком никаких мер не предприняла. Я сказал: Акбар, приедь, мы его за ноги поймаем и по всем горам будем таскать. Там же сюжет, когда мне голову размножат. Я говорю, у меня уже и то делаю, но голову не отрезали. Приезжайте, я на базе, отрежьте мне голову. Свой курорт Рыскулов начал строить в 2009 году. С тех пор он вложил в свой проект более 5 миллионов долларов. За 5 лет он оказал благотворительную помощь жителям села Учемчек на сумму в 208 тысяч долларов. Но этого, говорит бизнесмен-сельчане, будто не замечают. Они заработают инструкторами, в свой карман бесплатно проходят, продают. Мои же бесплатно выданный скипас, они продают приезжие. В этом году это потребовало, на следующий год они скажут, базу нам отдать. Вот такое сейчас идет. Одна сейчас это единственное, вот если разрулить, сделать нормально, это убрать все контейнера. Рыскулов согласен нести большие убытки и дальше, но базу открывать не собирается до тех пор, пока конфликт не будет исчерпан окончательно. В правительстве вроде как обратили внимание на проблему и обещали разобраться. В противном случае эта тяжба может негативно отразиться на туристической привлекательности страны. Шавкат Тургаев, Азат Антымаков. Настоящее время. Кыргызстан. Жителям таджикского поселка Верхний Лучоп запретили иметь домашний скот. 2 года назад поселок территориально присоединили к Душанбе, и все фермерские хозяйства были закрыты. Но сельчане так и не смогли стать столичными жителями. Репортаж наших таджикских коллег. Большинство жителей поселка Верхний Лучоп, что в 4 километрах севернее Душанбе, признаются, что никак не могут приспособиться к городскому укладу жизни. Они с ностальгией вспоминают те времена, когда получали домашнее молоко и мясо. 2 года назад поселок был включен в столичный район Сино, а в соответствии с решением Душанбинской мэрии жителям города запрещено содержать крупный и мелкий рогатый скот. Еще 2 года назад у нас были коровы, бараны, куры. Дома всегда были свои молоко, яйца, мясо, а сейчас ничего нет. В Верхнем Лучове проживают свыше 3000 семей. До того, как поселок территориально стал относиться к столице, местные жители были заняты животноводством. У многих были свои фермерские хозяйства. В 2013 году мэр столицы запретил содержать горожанам скотину и птицу в целях улучшения санитарного состояния Душанбе. Жители Верхнего Лучоба были вынуждены продать своих кур, овец и коров. Сегодня жителям сложно без домашнего скота и птицы. В первые дни после решения столичных властей к ним приезжала специальная машина с молоком, а теперь им приходится искать молоко в других махалях. Сейчас вынуждены ставить детям на завтрак лишь хлеб со сладким чаем. Хотя бы разрешили каждой семье содержать по одной корове. Да и находимся мы вдали от центра. Поэтому животные не смогут навредить облику города. А пока жители Верхнего Лучоба не ощущают себя ни горожанами, так как нет у них всех благ, которые имеют душанбинцы, ни сельчанами, так как им запретили содержать домашних животных. Единственное преимущество для местных жителей от их присоединения к городу заключается в том, что в зимнее время на них не распространяется энерголимит, как-никак столица. Шухбат Лакаев, председатель махали Верхнего Лучоп, рассказал, что для того, чтобы местные жители в полной мере ощущали себя горожанами, необходимо проделать большой объем работы. Тем временем в администрации района Сино сообщили, что поселок относится к столице, а потому на него также распространяются все правила городской жизни и быта. Иными словами, ни о каких коровах не может быть и речи. А что касается бездорожья, то данный вопрос будет решен в порядке очередности. Далее в программе. 7 дней беспрерывных бомбежек восточного Алеппо. Сотни погибших, но точно их количество никто назвать не может. Спасатели пытаются достать из-под развалин хотя бы выживших, среди которых в основном старики и дети. В Японии снова мощное землетрясение у берегов Фукусимы. 7,3 балла по шкале Рихтера. Вслед за ним на страну надвигается цунами. Жители уезжают подальше от воды и забираются на крыши высоток. В иракском Мосуле продолжаются бои между силами международной коалиции и боевиками так называемого исламского государства. Войска коалиции начали продвижение в густонаселенный район Зохур. Иракское командование приняло решение эвакуировать местных жителей, что происходит иногда даже под огнем.
Это кадры с улиц Мосула. Вы видите, как жители города покидают свои дома целыми семьями. Они выбегают из дымящихся зданий, размахивая белыми флагами. Эвакуацию затрудняют самоподрывы смертников на автомобилях. Сообщается, что в один из домов в районе Ульма врезался заминированный автомобиль, но всех жителей успели до этого эвакуировать. Уже 7 дней не прекращаются самые интенсивные за последнее время бомбежки и обстрелы восточного Алеппо. Об этом сообщают сирийские мониторинговые группы и местные правозащитники со ссылкой на повстанцев. Речь идет о сотнях погибших за минувшую неделю. Точное число пока определить никто не может. Как заявляют местные спасатели, в основном это гражданские лица. Это кадры из пригорода восточного Алеппо Сукари, снятые спасателями из добровольческой организации «Белые каски». Спасатели достают из-под дымящихся развалин, как вы видите, в основном детей и стариков. А это то, что представляет собой один из районов восточного Алеппо сразу же после авианалета. В отличие от прошлых месяцев, уже никто не расчищает завалы и улицы. Спасательные службы пытаются хотя бы вытащить из-под руин оставшихся в живых. А это кадры из другого района Сирии, из пригорода Дамаска, города Дума, который также все последние дни подвергается авиационным налетам. Как вы видите, спасатели также вытаскивают из развалин домов пострадавших детей. Мощное землетрясение в Японии спровоцировало цунами. Жители префектуры Фукусима, той самой, где находится АЭС, призвали покинуть опасные районы или подняться на крыши высотных зданий. Землетрясение силой 7,5 баллов произошло на рассвете у восточного побережья Японии, но толчки ощущались даже в столице Токио. На станции Фукусима, где 5 лет назад после землетрясения произошла крупнейшая авария со времен Чернобыля, на время отключили систему охлаждения одного из энергоблоков. 3 человека, 2 дома и 1 хозяйство. Так сегодня живет самое малонаселенное в Грузии село Пареха. Когда-то на этом месте располагался колхоз, куда съезжались работники чуть ли не со всей страны. Однако после развала СССР он пришел в упадок. Уже 25 лет в поселке нет электричества и газа. Рассказывает Звиян Чедлишвили. Пенсионерка Венера Гвиниашвили может дать фору многим молодым. В свои 84 она без труда затопит печь, натаскает дров и воды. Говорит, привыкла к такой жизни за неимением элементарных удобств. В селе Пареха она оказалась в середине 60-х годов прошлого века, приехав сюда вслед за мужем. Тогда здесь строили колхоз и нужны были рабочие руки. На новое место в поисках трудоустройства и отчасти романтики стекалась молодежь из разных уголков Грузии. Село, по словам пенсионерки, росло на глазах. Тогда здесь был свет, была вода, даже радио у нас было. Работала начальная школа до 4 класса. Детишки бегали, стройка шла. Село было людным и шумным, примерно в 60 хозяйств, если не больше. Сегодня от большинства построек не осталось и следа. Уцелели 2 дома, один из которых, к слову, тоже готов вот-вот рассыпаться. Жителей можно пересчитать по пальцам одной руки. Все 3 ютятся в одном доме. Покидать село они не спешат, да и идти им некуда. Куда нам отсюда уходить? Я, например, живу здесь со своим взрослым братом. У него задержка в развитии. Он привык к этому месту, и в другом селе или в городе ему будет сложно. Вот так и живем. Переселять Венеру и Розу с ее братом в другой населенный пункт, судя по всему, не планируют и муниципальные власти. Руководство Адыгенского района, в состав которого входит Пареха, решило попытаться ни много ни мало возродить село. Сюда недавно впервые за 25 лет была проведена вода, проложена дорога и даже появился указатель с названием села. Сейчас нам ремонтируют дом, уже поменяли крышу. Раньше, когда шел дождь, вся вода попадала внутрь. Теперь осталось электричество провести. Без света очень трудно. Мы уже забыли, что такое телевизор или магнитофон. Мобильный телефон из-за этого почти всегда выключен, так как я могу его зарядить только в ближайшем городе. Вот так случилось, что даже позвонить не можем. Электричество обещают провести через год. Если этого не случится, говорит Роза, то ни о каком возрождении села не может быть и речи. Коротание длинных вечеров при тусклом свете керосиновой лампы в 21 веке вряд ли кому-то покажется заманчивой перспективой. Звиян Чедлишвили, Давид Симонишвили, специально для настоящего времени, Грузия, Пареха. В Алма-Ате выбрали королеву Великой Степи. Впервые в Казахстане прошел конкурс красоты среди девушек и женщин с ограниченной мобильностью. Об участницах необычного шоу и его подготовке расскажет Дмитрий Беляков.
Корону королеве Великой Степи Сабине Касымовой вручила почетной гостья из России, обладательница титула «Мисс мира» Ксения Безуглова. Первый республиканский конкурс красоты и таланта среди женщин с ограниченной мобильностью оказался не так прост для членов жюри, которым предстояло выбрать лучшую из 9 финалисток. Участницы буквально выплывали на сцену в национальных костюмах и вечерних нарядах, показывали совместные дефиле, пели и демонстрировали сложные танцевальные номера. Отбор участниц стартовал за 2 месяца до конкурса. После строгого кастинга и психологических тестов определились финалистки. Во время подготовки с девушками занимались лучшие имиджмейкеры, стилисты и хореографы Алма-Аты. Танцы на колясках – одна из самых сложных частей подготовки. Девушки отрабатывали взаимодействие друг с другом во время дефиле и готовили собственные творческие номера. Для некоторых конкурсанток этот опыт оказался первым. Мы думали, что возьмем только тех, кто сидит в коляске, хорошо машет руками, работает, там крутит колеса и все остальное. Но когда пришли девчонки, когда они начали с нами разговаривать, когда они начали общаться, мы поменяли свое мнение, лично я поменяла. Мне говорят, а танцевать? Я говорю, знаете, буду танцевать все. И сейчас вы посмотрите, у нас девушки абсолютно разные. У нас есть девушки, у которых руки не работают. У нас есть девушки, которые только ножками работают, не могут крутить колеса, но в то же время они будут танцевать и петь. Карлыгаш Нурбекову на конкурс буквально делегировал ее рабочий коллектив. В 22 года девушка перенесла тяжелейший грипп, и результатом осложнений стала коляска. Все пришлось начинать заново, но Алена, как ее называют близкие, смогла найти в себе силы и уже долгое время работает в Алматинском городском обществе инвалидов. Ее задача – подбор и обучение персональных помощников для людей с ограниченной мобильностью. Как правильно работать с инвалидом, как правильно его, допустим, пересаживать, как правильно, если, допустим, не может вообще там все, кормить или там, как правильно ухаживать, чтобы где-то там, не ударить, не сделать больно, чтобы видеть человека, что он на самом деле помогает, а не просто так, допустим, получает деньги. Карлыгаш – поэтесса, член Союза писателей республики, поразила жюри собственными стихотворениями, изяществом и грацией и заслуженно вошла в тройку королев Великой Степи. Второе место присуждается Карлыгаш Нурбековой. Я так рада за девочку, я рада за Сабину. Она заслуживает. Вообще, знаете, каждая девочка, которая участвовала, она вот каждая заслуживает победы, уважения и восхищения. Конкурс был организован женским клубом «Алма-Ата». Этот проект целиком и полностью, от печати пригласительных до главного приза победительницы автомобиля, был придуман, спланирован и профинансирован участницами клуба. Как говорит его руководитель Бен Танат, основная задача была взрастить казахстанских королев, которые могли бы служить ярким примером. У меня их 3 теперь, получается, Карлыгаш, Меруэрт и Сабина. Теперь я хотела бы, чтобы они ездили продолжали свою работу идеологическую, духовную, ездили бы по учебным заведениям, и своим личным примером, говорили, что жизнь продолжает. Никто из участниц финала не остался без подарков и номинаций, но главный приз, по мнению организаторов, это то, что победительница Сабина Касымова будет представлять Казахстан на международном конкурсе красоты «Мисс Цивилизация». Дмитрий Беляков, Павел Энгельгард. Настоящее время. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и смотрите на сайте KarenTime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.